Чек появился лет 15 назад в Америке. Его запустил один известный американский политический журналист, которому надоело слушать, как американские политики врут, и он стал проверять то, что они говорят. С этого пошло, в принципе, пошел фактчек развиваться по всему миру. И сейчас в Америке он представлен во всех штатах, в Латинской Америке практически во всех странах. Он есть даже в Африке, почти во всех странах Европы, теперь в Украине есть даже три проекта по форчеку. Это очень важное и очень быстро развивающееся движение. Можно задаваться вопросом: насколько он влиятелен и на что он действительно влияет. Будут ли люди выбирать менее популистских политиков? чем до фактчека и действительно ли люди пользуются этими данными у меня есть два примера на эту тему первый это Трамп которого выбрали несмотря на очень большое количество опровержений того что он говорил то есть всю его кампанию он что-то говорил его бесконечно опровергали это не помешало ему быть стать избранным президентом США ну вроде бы фактчек проиграл в этой ситуации есть другой пример когда Франсуа Макрон, который соревновался с Ле Пен, Марией Ле Пен, он выиграл, при том, что Ле Пен была, как бы, наверное, более сильным кандидатом, которая намного больше фейков, чем он распространяла. То есть слова Ле Пен постоянно опровергали французские журналисты, и в итоге выиграл ее противник. То есть в, этом, в этой ситуации вроде как победа Фарчека. На самом деле Фарчек — это самое незаангажированное, самое э, честное и чистое движение в журналистике, в мировой журналистике, которое какое только может быть. А Фарчек не топит ни за кого, ни за каких политиков, он просто показывает, какие они. Поэтому для избирателей это просто дополнительный инструмент, когда они отдают свой голос за кого-то. Больше всего экономическая информация манипулирует политики, просто потому что им это очень выгодно. Чем больше они обманывают электорат и говорят манипулятивные или неправильные вещи, которые им выгодны, тем легче им потом получить голоса. Поэтому 90% информации, которая в их речи, которую можно проверить, которая содержит какую-то статистику или данные, это все про экономику, а другого нету. Как они манипулируют? Чаще всего они просто опускают часть информации. И иногда это бывает половина, бывает вообще львиная доля до 90%. То есть берут какую-то одну цифру, а все остальное, очень большой кусок информации, они просто не рассказывают о нем. А, к примеру, Николай Скорик, депутат Верховной Рады оппозиционного блока. Это не реформа, это... Тупое выполнение обязательств перед Международным валютным фондом. Оно состоит в том, чтобы сократить расходы пенсионного фонда, сократить дефицит пенсионного фонда. А добиться этого правительства собирается сокращением количество пенсионеров и фактическим повышением пенсионного возраста называться это будет повышением страхового стажа, то есть без теперь если вы достигли пенсионного возраста и у вас нет 25 лет страхового стажа, то пенсию вы не получите, а по достижении там 65 вы получите минимальное пособие. Мы считаем, что это ненормальная ситуация и расходы пенсионного фонда нужно Скажем, вернее, его дефицит сокращать не таким образом, а развивая производство, создавая рабочие места, поднимая зарплаты. То, что собирается сделать правительство, это фактически геноцид пенсионного фонда, геноцид пенсионеров. Он утверждает, что пенсионная реформа, во-первых, навязана нам Международным валютным фондом, она нам не нужна, а во-вторых, в связи с этой реформой сократится число пенсионеров. То есть наших пенсионеров уничтожают, членение физически. Это естественно абсолютный бред, но он основан действительно на неких данных, которые он и приводит как доказательство. На самом деле международный валютный фонд ничего не может нам навязать, и он является кредитором последней инстанции, к которому мы сами и обратились в связи с очень тяжелой экономической ситуацией. Если бы мы не обратились, Украина бы просто была банкротом. У нас просто другого выбора не было ну, нам больше никто не давал деньги. В связи с тем, что Международный валютный фонд кредитует какую-то страну, естественно, он хотел бы вернуть эти деньги, чтобы страна не, не растратила их и не вернулась в прежнее состояние. Поэтому и он и требует определенной реформы. В нашем случае это, к примеру, пенсионная реформа, поскольку у нас очень много пожилых людей, и, и при этом очень, не, не очень большое количество недостаточно работающих людей, которые платят налоги, которые обеспечивают этих пенсионеров. То есть у нас солидарная система, и в связи с этим а, просто не хватает денег на пенсии, не, не хватает налогов. А, и именно поэтому у пенсионного фонда громаднейший дефицит, 140 миллиардов гривен на данный момент ежегодно. Поэтому с этой ситуацией нужно что-то делать. Нужно, наверное, вводить накопительную систему. Нужно менять как бы, вот эту пенсионную систему. И что происходит? Как бы реформа заключается в том, что, во-первых, увеличивают пенсионный стаж, то есть, точнее, рабочий стаж как бы количество лет, после которых человек может выйти на пенсию. Это абсолютно нормальное явление, это происходит во всем мире. Везде люди выходят не в 55, а не в 60 лет, а немного позже. И даже вот эти несколько лет, три года, чуть позже, они дают колоссальный, колоссальную экономию пенсионного фонда, во-первых. Во-вторых, за счет вот такого постепенного увеличения пенсионного стажа, количество пенсионеров в долгосрочной перспективе действительно будет потихоньку уменьшаться. И это опять-таки нормально, то есть количество работающих людей будет оставаться прежним или, может быть, даже тоже снизится в связи с там, естественными демографическими изменениями. Вот. Но пенсионеры как бы, количественно в очень долгосрочной перспективе, через десятки лет их станет немного меньше. И зато им смогут платить намного больше. Но это не значит, что После реформы, пенсионной реформы в 2018 году у нас с 12 миллионов пенсионеров существующих их станет в два раза меньше. То есть это просто нереально, их никуда не денут. Больше всего популизма всего, наверное, что касается реформ. Нам нужно провести очень много очень важных реформ, которые другие постсоветские страны, которые уже вошли в Евросоюз, уже сделали, и для них это уже не актуально. А для нас по-прежнему актуальна земельная реформа, пенсионная, медицинская реформа госслужбы, приватизация. Ну, словом, то есть очень важных реформ очень много, и они все очень тяжелые. И что делают многие очень политики? Они манипулируют и как бы вот на этих, на этих темах подают их абсолютно не в том виде, в котором действительно реформа проводится. Например, медицинская реформа, ее очень любят критиковать политики, ну, мол, наша медицина исчезнет. Мы разрушаем украинскую медицину. Ну мне всегда хочется ответить, а как бы, где украинская медицина, в каком она состоянии вы хоть видели? Вместе с ну как бы или параллельно с медицинской реформой очень сильно критикуются земельные реформы. Как в медицинской, ну как бы стороннему наблюдателю, трудно понять, почему политики так сильно критикуют ее, в чем их выгода от того, что не примут медицинскую реформу? То же самое с земельной реформой. Непонятно, в чем выгода, почему нет, почему нельзя открыть рынок земли. И, к примеру, Юлия Тимошенко очень активно критикует земельную реформу и говорит о том, что наша земля, украинская сельхозугодья, стоит 3,5, по-моему, триллиона долларов. Поэтому как же мы можем открыть рынок земли, чтобы эту землю начали продавать, потому что это такой большой актив, который принадлежит народу. Во-первых, таких цен просто нет. Если посчитать всю площадь гектар в Украине и поделить на вот эту сумму, которую называет Тимошенко, получится под 70 тысяч долларов за один гектар. Таких цен вообще нет в мире. Это нужно очень сильно долго искать страну, скалистую, где практически ничего невозможно вырастить, где нет очень большой дефицит пахотных земель, тогда, может быть, это будет столько стоить. Но в Украине это это просто нереально. Во-вторых, Тимошенко не говорит о том, что вообще-то эта земля уже принадлежит людям. То есть это уже частная земля. И непонятно, почему эти люди не могут ее продать. То есть они не могут начать бизнес, заложив ее или, или продав. Они не могут получить кредит. Почему эта информация опускается и никак не анализируется политикам, мне непонятно. Почему политики манипулируют на реформах? Мне кажется, что дело не столько в самих реформах, что они против чего-то или за, или они хотят по-другому эти реформы сделать. Они комментируют повестку дня, то, что сейчас происходит в Украине. Происходят реформы, они цепляются за происходящее, за то, что обсуждается, то, что нужно принимать в парламенте. И как бы искривляют эту информацию и подавая ее очень негативно, то есть постоянно идет критика всего, что происходит, очень легко заработать политические очки. То есть ты в этот момент ничего не делаешь с точки зрения там, изменения страны, ты не находишься у власти, то есть в основном критикует оппозиция. И, соответственно, ну, ты просто вот на таком негативе, очень, на зраде, очень легко поднимать электорат. К сожалению, при этом нет какого-то профессионального, конструктивного диалога вот по, по части тех же реформ. Там, власть предлагает какие-то э, шаги, э, которые на самом деле далеко не идеальны, их следовало бы профессионально обсуждать, а оппозиция, которая достаточно обширна, она ничего не предлагает, а просто отметает это все и, ну, в принципе, говорит, давайте оставим все как есть, потому что у нас все прекрасно. А вот это и есть основные моменты, когда манипулируют очень сильно и ну, как бы занимаются популизмом. Другой вариант — это когда власть представляет нашу реальность в куда более радужном свете, чем мы живем на самом деле. А, то есть Порошенко и Гройсман бесконечно рассказывают, как у нас растет экономика, растут зарплаты и так далее. Конечно, 2% роста ВВП в год и минимальная зарплата 3200, ну, это не самые великие достижения украинской экономики, хотя, ну, в принципе, правдиво, тут ничего не скажешь. И, то есть, в этой ситуации... Они часто берут правдивые факты, с ними сложно поспорить, но подают в их как бы преувеличенном виде. А, к примеру, Петр Порошенко говорит о том, что очень сильно выросли прямые инвестиции в Украину, и, мол, это большая победа. И это яскравое свидетельство доверия с боку наших партнеров. И это не просто доверие на словах. Они голосуют за будущее Украины гривней, евро, долларом, фунтом, они впевнены, что такие народ не перемогти. На самом деле, э, да, цифры выросли, ну по статистически все увеличилось существенно на 4 миллиарда долларов, но он не упоминает о том, что это как бы при ну, вынужденные инвестиции. То есть это те деньги, которые иностранные банки вкладывали в свои банковские дочки в связи с тем, что Национальный банк, банк Украины требует это. То есть на самом деле у нас нет такого бешеного притока инвестиций от иностранных инвесторов, и Украина не стала мегапопулярной. Это просто вынужденная мера. Тогда как Порошенко об этом умалчивает? Ну, одна из излюбленных тем политиков по части украинской экономики – это девальвация. Несмотря на то, что гривна уже не падает и вроде бы все хорошо, все равно эта тема продолжается уже три года, и уже четвертый пошел о том, как у нас гривна упала. Она действительно очень сильно упала, в три раза, как бы вопросов нет. Но эту девальвацию используют практически в любом вопросе. То есть зарплаты и сразу сопоставляю с девальвацией. Посмотрите, какие у нас низкие зарплаты и какая девальвация. Цены, девальвация. То есть все, что угодно, девальвация. Расходы э, бюджета на силовиков, например, или на какие-то министерства. А какая была девальвация? А какие пенсии? И э, вот эта девальвация, она на самом деле неправильно как бы, используется бесконечно практически во всех вопросах. На самом деле украинцы, ну мы живем за гривну, мы получаем доходы в гривне, может быть кто-то, конечно, получает в долларах, но все-таки львиная доля населения получает их в национальной валюте. И то, как она девальвировала, на нас влияет только импорт. То есть если мы покупаем что-то за рубежом, то да, для нас это стало намного дороже. Это действительно так. И правильнее использовать, когда ты говоришь о каких-то ценовых вещах, правильно смотреть на инфляцию. Она тоже очень высокая. Она составила там, за три года 100%. То есть в два раза повысились цены. Но об этом почему-то намного меньше говорят, чем о стоимости гривны. Так вот, мне, честно сказать, все равно, сколько стоит гривна, меня намного больше волнуют цены потребительские. Другая излюбленная тема политиков ⁇ это сравнение очень бедной Украины и очень богатых других стран западных. Украина действительно бедная, тут ничего не сделаешь и не поспоришь. Она одна из низших рейтингов в Европе по части там, благосостояния, ВВП и так далее. Но очень часто манипулируют цифрами, которые как бы, получаются слишком большими, то есть слишком большая разница, грубо говоря, между Украиной и, там, скажем, Прибалтикой и или Польшей. Очень часто любят сравнивать с Польшей. Ну, тоже, например, вот благосостояние населения. Часто говорят о том, что ВВП на душу населения вот такой то в Украине, а в Польше посмотрите, его много раз больше. Ну, действительно так. Но благосостояние людей не зависит от ВВП на душу населения. Оно зависит от ВВП на душу населения по паритету покупательной способности. Это пересчет вот этот ВВП на душу населения по единицам валюты как бы сопо сопоставимой. То есть мы можем нашу покупательную способность в нашей стране, что можно купить там за одну гривну, мы сравниваем с польским злотым, грубо говоря. Вот сколько мы можем купить, сколько поляки могут купить. И оказывается, что эта разница в итоге не такая уж и большая, но она намного меньше, потому что у нас цены ниже, у нас рабочая сила дешевле и так далее. Так вот, об этом притеде покупательной способности политики вообще не знают. Я ни разу не видела, чтобы хоть кто-то упомянул об этом. У нас у человечества на данный момент есть прекрасный инструмент, это Google. Нам нереально повезло с ним, сто лет назад такого не было, и поэтому люди не могли проверять информацию, и они могли намного больше верить фейкам. К сожалению, это не очень изменилось. Люди по-прежнему верят фейкам. В первую очередь есть простейший инструмент — это Google. А во вторую очередь вся экономическая информация очень сильно и очень хорошо доступна на государственных сайтах, ну, сайтах государственных учреждений. Танцбанк, Госстат, Минэкономики, Минфин и так далее. Можно долго спорить о том, насколько это достоверная информация, но по международным стандартам наша статистика очень хорошая, это я могу точно сказать, и э, Госстат э, придерживается всех основных вот, статистических положений международной статистики, поэтому в принципе э, есть только проблема теневой экономики или есть проблема того, что после войны у нас непонятное количество населения, но в целом у нас хорошая статистика и Госстат ее хорошо собирает. Проблема во-первых, в юзабилити, в использовании этих сайтов, они действительно очень сложные и очень, ну, просто плохо сделаны, по-советски так еще, или там 90-е их делали, наверное. Поэтому человеку, который не знаком вот с их архитектурой и плохо понимает вообще, что он ищет, конечно, будет сложно. Поэтому есть хороший способ спросить эксперта или друга, который разбирается в этом вопросе. Желательно человека, который политически не заангажирован и просто является профессионалом своего дела, и просто является экономистом. Я обычно, несмотря на то, что я хорошо знаю экономику, я спрашиваю очень многих людей очень хороших экспертов. И я всегда раз, как бы разные мнения собираю, если я сама не могу трактовать какую-то информацию. Но, кроме того, если Госстат, например, дает просто цифры, которые можно найти, то у Нацбанка есть у очень хорошая аналитика, и она тоже очень чистая, незаангажированная и признанная очень хорошими экономистами и экспертами, которые тоже можно почитать и попытаться в чем-то разобраться.